Итак, всем привет, ребята. Сегодня мы будем разбирать вот это вот. Дамы и господа, я в Немшеде. Здесь, пожалуйста. Так, сегодня мы будем вот эту штучку разбирать. Блин. Мне прислал ее мой папа. Так что сейчас мы откроем. А я не знаю, как открыть. Прекрасно, дамы и господа, начало. А мама у нас в туалете, поэтому без нее разбираем. Как открыть, я не знаю. Берем ручку и вот так вот прям смачно. Ух. Так, первый скотчик сняли. Теперь, блин, ты как дебилка. Так. Угу. Стоп. Пенопласт мы снимаем. Она такая большая, не знаю, что делать. Я не знаю, ребят, что делать. Ребят, меня Винни-Пух уносят. Стоп. Что такое, братаны? Братаны, я бываю. Самолет большой. Ребята, он большой, реально. Я его так дома запускаю. Ребята, я не могу, меня Винни-Пух уносит. Я-то думаю, че же? Так. Мне такое лицо, знаете, будто бы я полтергейса сожрала. Итак. Ну что? Что мы тут? Ёпть. Так, смотрим еще близко. Больше нигде нет. Ну, достаем. Мы опять не можем открыть. Я везде скотч сняла. Это мы можем достать? Ребята, это самолет. Ой. Ребят, давайте мы коробочку-то уберем. Капец, какой большой самолет. И экструтейшн. Коробку мы нафиг убираем. Вот сюда, это, как знаете, эта коробка, она с размером, ну, как сказать, она с размером нашего шкафа. Вот, я сейчас покажу, насколько эта коробка огромная. Так. Тут можно, кстати, спать. Я тут помещусь. Ой. Смотрите, у нас какой-то самолет на радиоуправлении. Это... Ох, что-то... Ой. Я зачем-то ничего не оторвала. Смотрите, какой-то самолет. Давайте, что вы как лохпеды-то? Ой, простите. Вот так. Ой, я на жертву ногу поставила. Это вот так вот выглядит. Рыбалочка. И сейчас мы... Ох, там вот такие вот снаряжения. Такое. Вот так. А очень тяжело. Вот такой. И там дофига много чего. Это что? Его невозможно достать.
еле достала вот это вот. Мими. О, смотрите, это крылья. Я так понимаю, крылья, чтобы вы знали, они с размером моего туловища. Вот. Только не в туалет. А где мама? В туалете. Был небольшой разговор. Папа, я тут снимаю, да? Вы что, вы понимали, ребята? Чтобы вы понимали, ребята, вот это вот. Если я, знаете, я вот так вот, например, сяду, а вот это оно... Посмотрите, какой носок. О, ребят, капец, я тут до ночи буду собирать, а мы завтра в школу. В школе ненавижу. Ее только... Так, что мне ручку надо было доставать, а где мой колпачок? Невидимый мой колпачок. Серьезно. О! Так. Что это? А что это такое, ребята? Вот это у нас такое лезвие. И тут у нас последнее. Его возможно достать или... О! Ребят, смотрите, у нас теперь вот такая есть деталька. И вот такой вот... не знаю, что это. Смотрите, реально какое-то все огромное. Понимали бы вы, когда складываем пенопласт. Вот понимали бы вы, насколько это огромнее. Тут дом смотреть можно строить. Кукольный дом. Реально. Это пипец какой-то. Просто крылья. Я не знаю, как это все собирать. Что там? Как это? Итак, что мы имеем с вами, друзья? Как структурейшн. Итак. Вот такая инструкция с размером моей головы. Ой. Так, давайте я вам поменяю угол, что вы как это хотели. А то, блин, сама царь-птица. У меня все видно, а вам нет. Угу. Мои подписчики самые лучшие. Давайте я вот так вот поставлю. Господи, нельзя было заранее все подготовить. Не отписывайтесь. Так, ну что у нас? Куда? Ой, ёпти. Мопти. У меня уже батарея там скончается. Ой-ой-ой.
А, тут еще. Итак. Так. Да ё-моё. Сиди на жопе ровно, подружка. Итак, по инструктрейшн мы должны взять эге. Что там должны прикрутить? Стоп. Мы должны открыть крылья. Вот этот прибор. Мы должны Итак, дамы и господа, сейчас все пойдет по жопе. Может быть, вот так вот это прикручивается? Я не знаю. А, ёптель. Тут еще это надо прикрутить. Что у меня? Это... Так. Что это мили? Ай, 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 ай. А я что-то прикрутила. Короче, ребят, ждите вторую часть.